Всероссийский фестиваль науки во Владикавказе подошел к концу. В последний день молодых участников ждали две культурно-просветительские площадки. Научная библиотека подготовила выставку из фонда редкой книги. Желающие могли посмотреть старинные книжные экземпляры. Среди них первая остинская книга и остинская грамматика, написанная русским академиком и филологом Андреем Шагриным. Лингвист менее чем за 3 года изучил остинский язык. Эти и другие интересные факты рассказывают ведущие выставки. Книга хороших манер, датированная 1717 годом, история династии Романовых и еще более 20 книг столетней давности были доступны всем желающим. Здесь представлены фонды из отдела редкой книги, краеведческого отдела, отдела искусств, отдела иностранной литературы и научно-популярной литературы общего читального зала. Сейчас молодежь, можно сказать, читает не так, как усиленно раньше читали. Сейчас есть интернет, но все равно книга свое значение никогда не потеряет. В этом я очень убеждена. Второй площадкой завершающегося фестиваля стал показ научно-популярного фильма «Заповедники Осетии» в Доме кино. Желающие школьники и студенты погрузились в проблемы экологии горных территорий и их решения в национальном парке Алания. Фестиваль проходил в Осетии 2-й раз. В этом году масштабы стали больше, отмечают специалисты. Задача фестиваля – это привлечение общества к науке, соприкосновение с наукой, достижения какие-то, узнавание чего-то нового о том, что такое наука в современном мире. Особенностью и новизной было именно то, что в этом мероприятии принял участие Центр информационных технологий, который практически организовал достойное такое направление, связанное с IT-технологиями. И вот кроме этого была проведена школа стартапера, это новое направление. В этом году площадкой фестиваля стал Горно-металлургический институт. Помимо информационных технологий, новым для фестиваля стала робототехника. По словам организаторов, в будущем акцент будет сделан на привлечение бизнеса к науке, а само мероприятие должно стать более масштабным. Фатима Макиева, Тимур Мазаев, Ацамаз Шипшев, Осетия ТВ.